Все мы знаем, что в доме часто происходят странные вещи, особенно ночью, когда темнота скрывает все, что происходит вокруг. Местные легенды и приметы всегда были частью нашей культуры, и одна из них гласит: «Никогда не свистите в доме ночью, если не хотите, чтобы духи начали приходить». Это может звучать как простая байка, но что, если в этом есть больше правды, чем кажется на первый взгляд? Сегодня мы расскажем историю о человеке, который узнал, что происходит, когда нарушаешь эту древнюю примету. Марк всегда был скептиком. Он вырос в небольшом городке, где каждый уголок был пропитан старыми легендами и мистическими рассказами, но, как и большинство подростков, Марк всегда считал эти истории выдумками стариков, не более чем страшилками для того, чтобы пугать детей. Его жизнь была сосредоточена на работе, а ночные истории — это было то, что он считал всего лишь способом времяпрепровождения за чашкой чая с друзьями. Он не верил в сверхъестественные явления и считал, что современный мир должен опираться на факты, логику и научные доказательства. Несмотря на то, что в его родном городе было много старинных домов с историей, наполненной загадками, Марк всегда проходил мимо этих рассказов, считая их лишь частью местной культуры, от которой нужно было держаться подальше. В его доме, как и в любой другой, он никогда не испытывал страха, даже когда ночная тишина становилась глубокой и полной. Все изменилось в одну дождливую осеннюю ночь. Это был обычный вечер, когда Марк вернулся домой, усталый после работы, и решил отдохнуть. Он не думал о том, чтобы проверить все окна и двери, как обычно поступают в страхе люди, которые не уверены в безопасности своего дома. Он был один. Под ногами скрипели половицы, но это не пугало его. Он любил этот звук, который создавал уют. Однажды, возвращаясь домой после долгого рабочего дня, Марк решил немного расслабиться. В его доме было тихо, ни одного звука, кроме скрипа половиц под его ногами. Этот звук был знаком, он всегда ощущал его, когда возвращался в свой дом, своего рода успокаивающая мелодия, которая говорила ему, что он наконец-то дома. Это была его любимая часть вечера, тишина, которая окружала его. Он чувствовал, как напряжение, накопившееся за день, постепенно уходит. В такие моменты он мог забыться, расслабиться и просто наслаждаться покоем. Он устроился на диване, выключил телефон и включил старый телевизор, который работал уже не первый год. Его экран слегка мерцал, и звук был немного глухим, но это не мешало Марку. Он закинул ноги на подушку и начал зевать от усталости. Он был готов погрузиться в вечерний отдых, не думая о работе или других заботах. Но вот, прежде чем он понял, что произошло, его губы неосознанно произнесли звуки свиста, короткие, но такие громкие, что они эхом отразились от стен пустого дома. Это был обычный свист, просто случайное движение, ничем не примечательное. Сначала он даже не обратил на это внимания, считая, что это был просто невольный жест. Однако спустя несколько минут он почувствовал, как в доме будто что-то изменилось. Атмосфера стала тяжелой, как будто в воздухе появились невидимые тени. Марк пытался сосредоточиться на телевизоре, но его мысли начали путаться, и он не мог избавиться от странного ощущения, что что-то происходило вокруг него. Казалось, что воздух стал плотнее, что-то стало не так. Не было ни звуков, ни движения, но ощущение того, что он не один, охватило его. Оно было настолько сильным, что его дыхание стало прерывистым, а сердце забилось быстрее. Марк встал с дивана, потряхивая головой, пытаясь отогнать неприятное чувство. Он решил проверить, что именно могло вызвать его беспокойство. Он прошел по коридору, включив свет в каждой комнате, чтобы удостовериться, что в доме нет никого, кто мог бы стать причиной его тревоги. Все было на месте, ни одной странности. Порой, когда вы находитесь одни в доме, ваши нервы играют с вами, создавая иллюзию присутствия других людей. Но это ощущение было не таким. Оно было реальным, как если бы что-то действительно было рядом, наблюдая за ним. Когда он вернулся в свою спальню, то заметил, что в комнате стало необычно темно. Даже свет из окна, казалось, не мог пробиться сквозь завесы. Он подошел к окну и открыл его, но ночь была особенно темной, и ни звука из улицы не доносилось. Но как только он снова оказался в комнате, чувство странного присутствия вернулось. Теперь оно стало сильнее. Ощущение невидимого взгляда становилось все более настойчивым с каждым шагом. Марк не мог отделаться от чувства, что что-то или кто-то следит за ним. Он обернулся и посмотрел в темные углы комнаты. Поначалу он ничего не увидел, но это ощущение присутствия не оставляло его.
Он почувствовал, как его тело покрывается легким потом, как холодок проходит по спине. Он попытался успокоиться, возможно, это была просто усталость. Но в тот момент что-то странное произошло. Он услышал легкий шорох в углу комнаты, как если бы кто-то двигался в темноте, но когда он повернулся, там было пусто. Его глаза начали быстро осматриваться по комнате, но ничего необычного не было видно. Это было как будто что-то скрывалось, не желая показываться ему. Он не мог понять, что именно происходило, но что-то в этом доме явно было не так. Марк снова попытался убедить себя, что это всего лишь игра воображения. Но когда он вернулся в гостиную, вдруг снова свистнул, как это было раньше, словно пытаясь снять напряжение и вернуть себе контроль. Но это не помогло. Напротив, после свиста тишина в доме стала еще более напряженной. Ощущение присутствия, которого он не мог понять, стало почти невыносимым. Он почувствовал, как весь воздух вокруг его тела стал тяжелым, и с каждым новым дыханием ему становилось все сложнее дышать. Вдруг в его голове пронеслась мысль, что если это было не просто воображение, что если есть что-то другое, чего он не замечал раньше, что если эта маленькая традиция свиста, которую он считал безобидной, привлекла сюда что-то более зловещее. Местные жители всегда предупреждали, что в этой деревне лучше не свистеть ночью, если не хочешь, чтобы духи начали приходить. Эта примета передавалась из поколения в поколение, и все знали, что свист ночью может открыть дверь для темных сил, которые будут следовать за тем, кто нарушит запрет. Но Марк всегда смеялся, когда слышал такие истории. Он был уверен, что все это — просто выдумки. В его голове такие приметы были чем-то из прошлого, что не имеет отношения к реальному миру. Он считал, что духи — это лишь мифы, созданные для того, чтобы напугать людей. Но вот история старика, с которым он познакомился несколько лет назад, оставила его задуматься. Старик по имени Томас, человек, который всю свою жизнь прожил в этом доме, поведал ему свою историю. Он рассказал, как, когда был молод, также свистел в своем доме по ночам. В тот момент он не придавал значения приметам, считая глупыми и лишними. Но все изменилось после того, как однажды ночью после очередного свиста он услышал шаги в соседней комнате, хотя был один. Он тогда не мог поверить своим ушам и подумал, что это просто воображение. Но звуки шагов становились все громче и отчетливее. Он пошел проверить и увидел, как предметы на столе начали двигаться, как будто невидимая рука сдвигала их. Он стоял и не знал, что делать, не мог понять, что происходит. Тогда Томас почувствовал, как холодная волна охватывает его тело, и страх сковал его. Он не мог объяснить это, но уже не мог забыть тот страх. Старик рассказывал, как спустя некоторое время начали происходить другие необъяснимые вещи. Ночные шумы, тени, которые не имели источника света, и странные звуки, исходившие из пустых комнат. В конце концов, он был вынужден покинуть свой дом, потому что все эти события стали настолько интенсивными, что он больше не мог оставаться в этом месте. И с тех пор, каждый раз, когда кто-то из местных упоминал свист ночью, Томас всегда предупреждал: лучше не рисковать, даже если ты не веришь в приметы. Почему же свист в доме ночью считается таким опасным? В древних культурах свист был не просто звуком, а символом, который связывал мир живых с миром мертвых. Этот звук, казавшийся таким простым и безобидным, был настоящим магическим инструментом, который мог открыть невидимые врата между мирами. В некоторых религиях и традициях свист в темное время суток ассоциировался с призывом духов, как бы невидимо приглашая их войти в наш мир. По верованиям, когда человек свистит ночью, он словно зовет эти силы, открывая дверь для сущностей, которые могут проникнуть в дом и остаться там. Свист был не просто случайным звуком, это было как открытие портала, который позволял темным силам входить в наш мир. В некоторых древних верованиях считалось, что такие действия могли привлекать не только добрых духов, но и зловещие силы, которые нарушали гармонию и спокойствие людей. Важно было помнить, что свист не только привлекал внимание духов, но и был своего рода сигналом для них. Этот звук был как звуковая вуаль, за которой скрывались неизведанные и потенциально опасные сущности. Такие простые вещи, как свист, могли менять все, и каждый, кто нарушал этот запрет, рисковал попасть под влияние этих сил. Теория свиста как вызова для духов объясняет, почему старики всегда предупреждали об этом, давая советы, которые они считали важными для безопасности дома. Эти предостережения были не просто суеверием, а частью вековых традиций, основанных на опыте тех, кто жил в этом доме раньше. Духи, согласно этим убеждениям, не всегда были добрыми. Иногда они приходили по призыву, а иногда просто по случайности, нарушая мирное существование тех, кто их не ждал. И если человек случайно или по незнанию нарушал этот запрет, последствия могли быть самыми непредсказуемыми и опасными.
А все потому, что в мире духов не всегда существует четкое разделение между добрыми и злыми сущностями. Одни могли прийти с миром, другие с целью заполучить что-то, а иногда и вовсе нарушить все законы, создавая беспокойство для живых. После того случая с Марком его восприятие мира сильно изменилось. Он не мог больше так спокойно смотреть на вещи, которые раньше казались ему простыми и объяснимыми. То, что он пережил, заставило его по-другому взглянуть на мир вокруг. Он не мог избавиться от чувства тревоги, которое охватило его, и ощущения того, что он стал частью чего-то, что выходит за пределы его понимания. Поэтому он решился на крайние меры и обратился за помощью к местному знахарю, который знал все местные легенды и секреты. Этот человек был глубоко уважаем в деревне, его называли мудрым старцем, и именно к нему обращались те, кто сталкивался с необъяснимыми явлениями. Знахарь внимательно выслушал Марка, а затем начал рассказывать свою историю. Он поведал ему о том, как однажды в соседней деревне один человек, также решивший послушать свое любопытство и свистеть в доме ночью, привел к тому, что весь его дом был охвачен странными явлениями. Сперва это начиналось с малого. Легкий холод, который незаметно проникал в дом, затем какие-то звуки, которые никто не мог объяснить. Но позже, по словам знахаря, все стало значительно хуже. Этот человек начал слышать стуки в стенах, как будто что-то пыталось пробиться изнутри. Шепот, который казался чужим, доносился из самых темных уголков дома. Странные тени, мелькавшие в темноте, становились все более четкими. И самый жуткий момент — сильный холод, который внезапно охватывал комнату, как если бы сама тьма проникала в его дом. Не было видно ни одного человека, но чувство присутствия становилось настолько сильным, что этот человек не мог больше совладать с собой. Вскоре все это стало настолько невыносимым, что он начал сходить с ума. Он чувствовал, как его разум теряет контроль, а каждое утро становилось все тяжелее просыпаться. Он пытался найти объяснение происходящему, но оно всегда оставалось за пределами его понимания. Через несколько дней после этих событий его состояние ухудшилось до предела. Он полностью потерял связь с реальностью, и его психическое состояние настолько обострилось, что его пришлось поместить в психиатрическую больницу. Там, в полной изоляции, ему пытались помочь, но он продолжал утверждать, что все, что происходило в его доме, было связано с тем самым свистом, который он издал в ту ночь. Как оказалось, это было связано с нарушением древних запретов, которых лучше было бы придерживаться. Этот случай стал одной из многих историй, которые были забыты и пересказаны в деревне, но все они подтверждали одно — нарушение старинных традиций, таких как запрет на свист ночью, не остается без последствий. Люди, осмелившиеся нарушить эти законы, часто сталкивались с силами, которые были вне их понимания и контроля. Так как же избежать тех последствий, которые может принести ночной свист? Во-первых, стоит помнить, что этот звук не просто звуковой эффект, а часть местных традиций и предостережений, укоренившихся в истории многих поколений. Важно понимать, что любые действия, нарушающие древние правила, могут иметь последствия, даже если они кажутся незначительными или бессмысленными в глазах современного человека. В прошлом люди не просто верили в такие приметы. Они знали, что в некоторых случаях нарушение запретов может привести к настоящим бедам. Это знание передавалось из уст в уста. И оно было основано на многолетних наблюдениях тех, кто жил в этих местах. Существует несколько простых способов избежать встречи с темными силами, но прежде всего нужно помнить о важности осторожности и уважения к древним обычаям. Одним из них является уважение к старым традициям. Если вы хотите свистеть, делайте это днем, но избегайте таких действий в ночное время. Ночь — это особенное время, когда граница между мирами становится более тонкой, и любые шумы, особенно такие, как свист, могут привлечь внимание того, что лучше оставить в покое. Свист днем — это не нарушает гармонию, в отличие от ночного времени, когда тьма может скрывать не только нас, но и многое, что не поддается объяснению. Второй важный момент — это очищение пространства. Если вы чувствуете, что что-то пошло не так, энергетическая очистка дома и пространства вокруг вас может помочь вернуть гармонию и сбалансировать атмосферу. Это можно сделать с помощью простых ритуалов. Откройте окна, чтобы пропустить свежий воздух, проветрите комнаты и дайте дому вдохнуть. Многие верят, что открытие окон и дверей в такие моменты помогает вымыть негативную энергию, которая может накопиться от нарушений правил. Важно также осознавать, что если вы нарушили запрет, вам нужно восстановить баланс, признав свою ошибку. Признайтесь в том, что вы нарушили традицию, и попросите прощения у невидимых сил, которые могли быть нарушены вашим действием. Это поможет вернуть покой в вашем доме и избежать дальнейших последствий. Марк после того случая в своем доме больше никогда не свистел ночью.
Он понял, что местные легенды и приметы не просто так существуют. Они скрывают в себе глубокую мудрость и предостережения, основанные на многолетних наблюдениях и опыте поколений. Эти предания были не просто историями, а уроками, которые люди передавали своим детям, чтобы избежать бед и неприятностей. Марк осознал, что в мире есть много вещей, которые мы не всегда понимаем, и что иногда лучше прислушиваться к этим древним предупреждениям, чем столкнуться с непредсказуемыми последствиями. Он больше не смеялся над тем, что казалось ему раньше выдумками, и стал воспринимать окружающий мир с осторожностью и уважением. Каждая мелочь, каждый жест или поступок теперь казались ему значимыми, и он больше не воспринимал их как простое совпадение или несущественную деталь. Этот опыт научил его важному уроку. Когда мы нарушаем традиции и приметы, это может вызвать не только физические последствия, но и повлиять на наш внутренний мир, создавая дисбаланс, который трудно восстановить. Он осознал, что действия, которые кажутся нам незначительными или даже забавными, могут иметь более глубокие и серьезные последствия, чем мы думаем. Этот случай стал для него поворотным моментом в жизни, напомнив ему о важности уважения к тем практикам и верованиям, которые сформировались за века. Он больше не воспринимал старые традиции как устаревшие или ненужные. Напротив, он понял, что они имеют свою силу и основаны на опыте, который, возможно, стоит учитывать. Тот случай научил его важности уважения к местным обычаям и понимания того, что иногда лучше предотвратить проблему, чем потом с ней бороться. Время, которое он потратил, игнорируя эти предостережения, стоило ему слишком много. Теперь в его жизни каждое слово, каждая примета и традиция стали иметь свою ценность. Марк научился не только осторожно относиться к окружающему миру, но и с уважением подходить к тем вещам, которые ранее он считал пустыми суевериями. Стоит ли верить в приметы, или это просто совпадение? Поделитесь своими мыслями и историями в комментариях ниже. Как эти приметы повлияли на вашу жизнь? Не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новое видео с увлекательными историями и предупреждениями, которые могут изменить ваш взгляд на мир.